Поставьте памятник деревне на Красной площади в Москве. Там будут старые деревья, там будут яблоки в траве. И покосившаяся хата с крыльцом, рассыпавшимся в прах, и мать убитого солдата с позорной пенсией в руках. И два горшка на чистоколе, и пять невспаханной земли, как символ брошенное поле, давно завязшая в пыли. И пусть поет теперь от боли непротрезвевший гармонист, о той нелегкой русской доли под тихий плач и ветра свист. Присядут бабы на скамейку, и все в них будет как всегда, и сапоги, и телогрейка, и взгляд уткнувшись в никуда. Пусть рядом робко встанут дети, что в деревнях еще растут, ведь их удел на этом свете все тот же черный рабский труд. Поставьте памятник деревне, чтоб поглядеть еще хоть раз, то, как покорно и безгневно деревня ждет свой смертный час. Ломали пальцы, рвали жилы, но ни протестов, ни мольбы, одно лишь: Господи, помилуй. И вера в праведность судьбы. Поставьте памятник деревне на Красной площади в Москве. Там будут старые деревья, там будут яблоки в траве.